Переделка у меня будет сегодня вот этого эркерного окна. В каком плане переделка? Перемонтажа не будет, просто разберу сейчас, все демонтирую, и нужно будет выдернуть пену, перепенить. И самое главное, вот я прям к эркерному соединению подхожу, да, сейчас на улице +1, и вот прямо отсюда сифонит страшно. Ну вот видно все это, вот видите, все это видно, и, конечно же, это все проблемы, места проблем гибается. Вот, надо сейчас аккуратненько это все демонтировать. Откос это может быть и ничего, да, а вот с подоконником надо будет аккуратненько. Вот по итогу сейчас, потом я это облагороживаю накладочкой такой. Что еще? Значит, обслужить нужно створки. Все створки почистить, смазать фурнитуру и заменить резину. Здесь петля сломанная. Сейчас первым делом ВДшкой каждую петлю пробрызгаю для того, чтобы откислить металл. Почему нет демонтажа? Почему нет демонтажа? Ну, потому что отделка, все такое вот, не хотят клиенты этого. И, конечно же, надо как-то мне загерметить трубу. Я знаю, не понаслышке, самые большие тут фирмы у нас в Ангарске. Ребята, кто монтировал, даже трубу металлическую туда не ставили. И, конечно же, оттуда все проблемы. Сейчас мне нужно будет выдернуть пену, разобрать все это, попробую ослабить анкера и раздвинуть и загерметить. Буду стараться как-то это сделать, не знаю, что из этого выйдет. Ну и там посмотрим, добавлю анкеров, наверное, закреплю.